Всем привет, дорогие друзья, гости. Сегодня будем менять гнездо на телефоне Nokia 1620. Вот такое гнездо. Вот как вы видите, что вот есть вот такая вот палочка, вот такая вот здесь вот, а вот здесь нету. Вот здесь есть. Вот это же на разъем зарядки. И из-за этого телефон не заряжается. Вот. Зарядку не подает. Вот. Подключаем. Телефон не заряжается. Вот. Сейчас. Вот так. Вот, чтобы было все светлее. Вот. Будем менять вот гнездо. Значит, вот вынимаем крышку и батарейку. Вот 1620. Вот. Снимаем корпус, переднюю панель. Ой, так вот сколько там пыли нужно вот еще почистить, помыть. Так, что-то не фокусируется камера. О, так, теперь разбираем телефон. Откручиваем здесь 6 финтика. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вот тут. Это что-то перекусируется. Так. Вот это нужно еще помыть, вот это вот. Потому что тут все пыльно. Так. Откручиваем. Сейчас последний остался. Вот. Так. Вынимаем. Вот. Так. Ну, чтобы вынять. Вот это вот нажимаем на эту кнопочку, если не ошибаюсь. Нет. Значит, надо что-то там такое. Так. Что вот у нас тут есть? Или шило там вот. Или можно там вот плоскую отверточку такую взять маленькую. Вот. Так. Что-то кусок выпал, кусок пластмасски. Так. Сейчас. Так. Вот так вот вынимаем. Есть, вот выняли. Вот. То самое гнездо вот это вот. Вот эта камера, блин, не сможет фокусировать. Вот. Видите, тут в чем разница. Вот здесь есть вот такая палочка там внутри.
а вот здесь нету. Вот. Сейчас вот я еще вам тут покажу, как вот этот полностью все разобрать, тут телефон вот это повынимаю, этот бузер выйму, потому что мне нужно еще вот этот почистить корпус от грязи. Вот сколько пыли там, вот бузер из этого гнездо, и сейчас нужно вот это и вынять. Ну что там камера-то перекусируется. Вот. Сейчас выму вот это вот. Что такое? Так. Вот так. Все выняли. Так. Ну, как бы здесь было. Вот тут, там, где вот это вот. Нужно тоже взять, все почистить. Так. Я пока там помою корпус. И вот продолжим. Так, вот продолжаем. Вот я уже почистил корпус от грязи и пыли. Сейчас я эту плату сначала почищу, а потом будем его собирать в обратном порядке. Чем я чистил корпус, вот, а вода, там вот моющее средство, типа мыло или стиральный порошок, все на ваш выбор. Старая зубная щетка, ну так прочищайте хорошо, чтобы было как бы это, чтобы была как идеальная чистота вот. Вот. Так возьму, прочищу так. Я просто вот не знаю, как что мне делать. Вот это решетки еще вынимать, но это ну вот это, который там, по-моему, закрывает вот это. Вот это брать, вот это вот очищать. Так. Блин, а ну. Так, если уж очистить, так. Ну я просто не знаю, как вот это вынимать, чтобы ногти не повредить. Или так уже оставлю вот. Сейчас. Чтобы еще не погнул вот эту щит такой металлический. Это нужно так, чтобы не так все прочистилось. Так. Не знаю, можно только и так я уже. Чтобы не это самое так. Давайте буду собирать корпус на место. Так. Вот так. Сейчас еще почищу вот этот бузер. И так прочищаем.
Так, где-то на затычках. Вот. Вроде как бы все так. Нет, еще. Сейчас так немного почищу, так добавлю вот этот тут этиловый, нет, изопропаноловый спирт. Так, тихо. Что это все грязь бы вычистить? Это микрофон у нас. Вот это металлическое, вот это вот. Включаем. Вот, ну что-то есть такие грибы. Ну так, вот это вот после воды просто еще, потому что вот это осталось, вот это вот. Так, ну давайте тогда собирать. Так, вот сюда бузер. Бузер поставим. Вот микрофон. Вот это с этой стороны микрофон есть. Ну и на место ставим гнездо вот это вот. Вот ставили вот. Сейчас, ну то выполня там. Сейчас, ну там не видно, там может. Ой, господи, там камеру тут. Ну вот это видно там. Вставляем вот это вот. Теперь собираем плату. Вот это вот. Вот насадка. Вот это вот дисплей соединяем. Сейчас протру дисплей. Ну вот такой. И вот это еще нужно. Делаем все не спеша. Вот. Теперь берем вот это все, закручиваем. Ну, можно надо еще эти болтики прочистить. Еще болтики не прочистил. Так, блин, как там? Так, один болт. Так, нужно... Блин, уже потерял. Так. Ну, на всякий случай еще прочистим для профилактики. Это второй болт. Очищаем. Так, третий, четвертый. Так. Так.
температуру туда. И шестой счет это почистить. Так, есть. Теперь собираем его. Так, есть. Стираю на дисплей. Вставляем вот это вот. Сейчас. Тихо, тихо, тихо. Есть, ставил. Теперь вставляем аккумулятор. Включаем его. Вот. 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 Зарядка работает. Вот, все работает. Сейчас оно должно вот пойти вот, чтобы она заряжалась в выключенном состоянии. А, вот. Ну, просто не видно этой. Сейчас еще раз. Ну вот, все есть. Там просто не горит подсветка. Так, все работает. Вот. Вставляю крышку. Так, все. Все работает. Вот, если кому понравилось это видео, ставим лайки, подписываемся на канал. И всем пока.